Для человека, не связанного с морским делом, трудно представить, как парусные суда могут идти против ветра. Однако такая возможность все-таки есть. Конечно, прямо против ветра идти под парусными судами нельзя, а можно двигаться лишь под острым углом к направлению ветра. Угол этот мал, он представляет собой значение около четверти прямого угла, но все-таки пока непонятно, какая разница идти прямо против ветра или под острым углом к его направлению. Попробуем разобраться с этим с точки зрения физики. Сначала рассмотрим вообще, как действует ветер на парус, куда он его толкает и когда дует на него. Допустим, у нас есть направление ветра. И есть какая-то поверхность паруса. Обозначим ее АБ. Возьмем одну из составляющих ветра, как силу, и начертим ее вектор, действующий на плоскость паруса, на вот эту вертикальную плоскость. Любую силу можно разложить на две составляющие. На составляющую вдоль паруса, то есть параллельную составляющую поверхности, и на перпендикулярную составляющую. Так как трение между ветром и парусом очень мало, то параллельная составляющая от силы R, силы ветра, не дает никаких результатов. То есть вся сила, которая толкает парус, заключается в силе перпендикулярной поверхности. И она у нас выражается через угол. Угол с направлением. Угол, который образует ветер с плоскостью поверхности паруса. Таким образом, для данных обозначений R перпендикулярная будет равняться силе ветра, умноженной на синус этого угла. Теперь рассмотрим парусное судно, идущее под ветром. Итак, пусть у нас есть некоторая линия симметрии для этого судна, линия КК'Ш, она будет совпадать с килевой линией судна. Пусть аналогично у нас есть ветер, направленный вниз от нашего рисунка. Есть некоторая поверхность паруса. Поверхность паруса АБ. Аналогично возьмем силу ветра и начертим ее в точке пересечения парусной поверхности и килевой линии судна. Обозначим силу ветра F с индексом V. Тогда сила, которая будет толкать парус, будет, как мы уже говорили, перпендикулярна его поверхности. Обозначим ее силой ветра перпендикулярная. Любую силу можно разложить, как мы уже говорили, на две составляющие. На перпендикулярную составляющую и параллельную составляющую. Разложим силу ветра, которая будет действовать на парус, на перпендикулярную составляющую килевой линии судна и на параллельную составляющую. Перпендикулярная составляющая будет направлена таким образом. Параллельная составляющая будет направлена вдоль килевой линии судна. Обозначим ее F с индексом R, параллельная, а перпендикулярная обозначаем F с индексом R, перпендикулярная.
Также введем некоторые обозначения. Введем угол между килевой линией и плоскостью паруса, это будет угол альфа. И введем угол между килевой линией и направлением ветра, это будет угол гамма. Итак, еще раз обозначим, что у нас есть, что угол гамма — это угол между осью корабля и ветром. Угол альфа — это угол между плоскостью паруса и осью корабля, ну или килевой линией. F ветра – полная сила ветра. F ветра перпендикулярная – это составляющая силы ветра, которая действует на наш парус. Для данных обозначений она будет равняться силе ветра, умноженная на синус некоторого угла. Какого именно угла? Как мы говорили, этот угол между ветром и парусом, между направлением ветра и плоскостью паруса, ну или прямой, лежащей в плоскости паруса. В данном случае для нашего это вот этот угол, который выражается через гамма и альфа как гамма минус альфа. Таким образом, сила ветра у нас складывается из двух сил. Сила ветра, точнее не сила ветра, а сила ветра перпендикулярная складывается из двух сил. Сил R с индексом F с индексом R параллельная плюс сила с индексом R перпендикулярная. Так как парусные судна имеют довольно глубокую килевую плоскость, которая направляет судно, то само судно не будет двигаться вдоль направления силы F с индексом R перпендикулярная, так как будет встречать большое сопротивление воды. Таким образом, судно будет основная движущаяся сила, которая будет толкать судно, будет F с индексом R параллельная, которая будет его и двигать против ветра. Итак, F с индексом R параллельная будет равна силе ветра перпендикулярная умножить на косинус угла между этой силой ветра перпендикулярная составляющей и килевой линией судна. Этот угол определится как π на 2 минус альфа. Но мы помним, что у нас уже есть значение для силы перпендикулярной составляющей ветра. Это вот это выражение. Тогда, расписывая все, мы получим силу ветра исходную умножить на синус гамма минус альфа умножить на косинус π на 2 минус альфа. Таким образом мы получим силу ветра, умноженную на синус гамма минус альфа, умноженную на синус альфа. Итак, гамма для данного направления корабля нашего у нас постоянная вещь. Ну, допустим, если ветер у нас не меняет направление.
А вот альфа. Какое же нам взять альфа? Тот угол, который определяет отклонение плоскости паруса от килевой линии судна. Какое нам его взять, чтобы максимизировать силу, действующую от ветра? Это нетрудно сделать, если решить эту задачу поиска максимума. Для начала нам придется взять производную от нашей функции, от той силы, которая будет толкать судно по альфа, по углу. Подставляем наше значение выражения силы. Сила ветра умножить на синус гамма минус альфа умножить на синус альфа. И берем производную. Сила ветра выносится как постоянная величина, не зависящая от угла между плоскостью паруса и килевой линии. Она не зависит, поэтому выносится. А в скобках у нас остается минус косинус гамма минус альфа на синус альфа и плюс синус гамма минус альфа на косинус альфа. Теперь мы можем приравнять выражение в скобках к нулю. Минус косинус гамма минус альфа умножить на синус альфа плюс синус гамма минус альфа умножить на косинус альфа равно нулю. Если мы перенесем одну часть в другую и разделим обе части на произведение косинус гамма минус альфа и на умноженное на косинус альфа. То есть переносим в другую сторону и делим на такую скобку. Косинус гамма минус альфа на косинус альфа. Тогда мы получим следующее выражение. Синус альфа разделить на косинус альфа равняется синус гамма минус альфа разделить на косинус гамма минус альфа. Таким образом, у нас получается тангенс альфа равняется тангенсу гамма минус альфа. И отсюда мы делаем вывод, что гамма минус альфа равняется альфа. Или же гамма равняется 2 альфа. Или альфа равняется гамма пополам. Таким образом, для заданного направления между килевой линией судна и ветром, то есть для заданного угла гамма, чтобы наиболее выиграть от силы ветра, нам нужно расположить парус так, плоскость паруса, чтобы она делила угол между килевой линией судна и ветра пополам. То есть плоскость паруса должна быть биссектрисой между этими плоскостями. Плоскости, режущей судно по симметрии, и плоскости, в которой лежит сила действия ветра. Таким образом, мы рассмотрели задачу движения судна против ветра. Посмотрели, что это действительно возможно. И немного вспомнили физику и геометрию на школьном уровне. Если было интересно, подписывайтесь на канал и на группу. Всего доброго!